Простевая кукла, сегодня дети видели спектакль. Очень распространенный. Это э, планшетная кукла, напольная, одета нам на человека. Вот, надвиженная такой. Это кукла на воде, которые существуют Тоже наверное, очень традиционные распространенные. У нас их нет, но остальные есть. Это вот театр Кабуки, вы здесь видите. Да, вот, посмотрите. Теневые, они сделаны из кожи. И обтянутые вот э, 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 там проволока тоже дерево. Вот теневые куклы, тоже такой. Э, театр кукол от Сергея Бросова. нем очень много интересного театра кукол сказано. Маринетки снизу или вертепные, вот так вот тоже у нас есть такой вид. вот эта вот разновидность куклы, вы тоже ее видите, да? Э, э, Петрушка, кукла Петрушка, очень распространенный вид этой куклы. Вот внутри это механика. Я чуть позже, кто кому будет, интересно, то отдельно. Вот механика этой кубовой петрушки с копита. Копит это машинка внутренняя. Ширма простейшая, как она вот строилась, это вот с такой ширмой начинал образцов работать, ну и многие кукольники работали. Вот так простейшее передвижение, она вот так складывается, и, ну как книжечка вот детская собиралась. Более сложный вариант для тех, кто уже свой театр создал, там 2-3 человека могут носить ее. Вот так балаган выглядел, отбивался на поезд, такая штука, это внутренняя чертеж Это сицилийские маринетки, то же самое, только в голове торчит штырь. И это мотанка обрядовая кукла, да, и это куклы силиконовые, вот. Ну это уже современные вот такие, тоже силикон, те же вот уже используют, тоже и в фильмах, и очень много в американских ну, куклах используют. Маринетки снизу, вот они уже ближе, и Кукла обрядовая. Да? Кукла фарфоровая, Тоже разновидность авторской кукла, которая используется в мультиках, бывает и используется. Ну вот такая тоже обрядовая кукла, как бы она помещается, тоже, тоже и такие куклы используют в театре. Бывают. Кукла э, э, чердачная, так называемая, американская, сейчас очень популярная эта кукла. Это планшетная кукла, вы видели в действии, да? Внутренний гопит, вот тростевой куклы, вот так вот устроен, и здесь это кукла э, Тильда, так называемая, если ее изготавливают, это кукла Повтор. Вот это тот Андрюшка, это, ну это с его ужасом этот Андрюшка, -то. Э, кукла э, из, э, сделана из костей. Милирующая кукла, всем известная Венера, Венера Она в Харькове есть в музее, очень интересный тоже персонаж. Кукла маски комедии Кляка тоже принадлежат театру кукол. Это куклы марионетки, вот там всем готовится. Так выглядел ВРТ, двухъярусный. И кукла Хоркоровая, я так много, да, и вот к Зайцеву. Значит, чуть позже мы... Посмотрим теперь конкретно, потому что мне сказали уложится там 15 минут, то а я уложусь. за 15 Смотрите, Театры, театр наиболее использует куклы могут да, мы еще назвали куклы предметы, когда люди берут, например, пара туфель мужских и женских. Я еще не назвал куклы Вуду и не назвал куклы, над которыми совершают черную магию. Да, действительно, но это вы отдельно почитайте в эзотерической литературе театр кукол к этому как бы не относится, но дети очень верят. Они вот этот период с трех лет до девяти как бы всю историю человечества проживают в этом и формируют мир благодаря театру кукол. А вот у нас на Васике есть такая вот кукла марионет. Сами марионетки пошли э, от обряда об истории о том, как царь Ира приказал убить детей. Да? И э, играли с этой, этой историей куклами на ниточках. И вот э, Италии, вот это от 16 столетия, в принципе, уже пошло оттуда как бы, название маринетки. Хотя они игрались еще как, гораздо раньше. Мы в Ивасике используем, вот вы видели, вот э -э -э маринетка снизу. И аналогов в, в Украине, наверное, и в России, в Чехии используют. То есть она более распространена. То есть у нашей старушки, у бабушки, которые это, ну, платочка нету, вот у нее работает. Да, ба -ба, у нее работает, видите, находит себе, да, вот она когда движется по этому, да? Она очень переживает за Ивасика, потому что он... да. И она обязательно совсем согласна. Вот, эти вот она Вот такая вот. Это Маринетка Смирс. Петрушечная кукла. Ну, я теневых уже. Сначала стандартная кукла. Да, вот теневая кукла. В Индии, в Индонезии, в Турции. Когда человек умирал, рассказывались истории, как он, где прожил и что он делал. И историки рассказывались с помощью вот таких вот теневых кукол. Они делались из дерева, обтягивались еще кожей. И с одной стороны люди смотрели как бы театр плоскостной, а с другой стороны, они смотрели театр уже из это, теневой да, изображении ее. У нас в спектакле, я применил это в спектакле Клавода для детсада». там у нас вот зайчик, который попадает в живот живот очень хочет выбраться и очень хочет яблочко. Вот он там кивает и подает знаки. То есть отдельный театр теневой мы не создавали, поскольку в детских садах условий нет. А мы больше как театр на колесах еще такой. Вот такая теневая, да, кукла. Кукла. Планшета или вот кукла предмет у нас спектакль «Все мыши в это спектакль по человека Ромео и Жульетта. вот э, кукольни, вот бродячие, раскладывают шарманку и там появляются белые и серые мыши, которые ссорятся, а их дети друг дружку полюбили вот, и тем самым примирили и белых и серых мышей в процессе в, в, в этой истории, так Вот актер работал на столе, вот так вот ставил ее и рукой, видите, дополнительно. Это была обыкновенная шахмата, он показывал, что вот такая вот шахмата, это. И вот он рассказывает историю, что вот а это у нас теперь будет белый мышонок. Вот такой как вот, художник его видел, сейчас художник в Америке. Хороший. Художник занимается там мультипликацией. Вот а есть куклы мимирующие. Вот у нас в Новый год использовались. Видите, да, вот такой вот себе дракончик. Вот, одевается он на ручку. Здесь у меня четыре пальца, здесь один пальца. Понятно, да? Кто-то еще добавляет там внутри механику, когда делает глазки. Вот тренирующая кукла, и она ну, достаточно вот, там, всякие рожицы может портить. Вот. Куклы, куклы, петрушечные. Вот в том донжуане, где 9 ролей, я там играю эти 9 ролей, система вот петрушечная кукла. Вот такие вот. Это на левую, это на правую. Донжуан и командор, которые приходят. Но э, петрушка это отличается тем, что это мои любимые куклы, вид кукол. Потому что она на руке, а рука у человека очень пластичная, подвижная, ей много можно сделать всяких вещей. Здесь у Дунжуана э, рука устроена так, что он и играет на гитаре, и ему вставляется шпага, он ну, берется э, с этим Командором. И э, когда приходит э, Командор уже в э, скульптура памятник, это, то он подает руку, там есть свое крепление, он держит руку, он пустыми не в руку, и его забирает ватум То есть вот такие петушечные кухлы, внутри у них есть гопит. Гопит с резинкой. Вот. Понятно. Вот такая вот, я сейчас обнажу перед камерой все, что у нас там есть внутри. Вот. У нас есть патрончики на руку, руку левую, правую, вот такие видите, да? И вот такой вот гопит, вот такой. Он складывается посерединке, вот здесь он складывается. То есть если я вожу, я вожу мизинцем, вожу эту часть. Он складывается посерединке на мизинце. Дальше вот, из, из этих есть у нас такая вот куча изумительный, где э, волк высадил яйцо и не захотел есть того, что уже произошло на свет. А, даже воспитывать и заботиться, и защищать его. Вот у нас вот такой вот волк заботливый отец. Эта кукла, видите, все запрятано, планшетная. Но в том, что она с, именно с деталями марионетки снизу. У нее работают, актер, актер достаточно сложно работает, работают ноги, потому что он там ходит, записи, да. он идет себе своим ходом, да, и работает как и планшетная кукла. Все, работает у него ротик, работает голова, поворачивается, вот, видите, да. Вот. И даже работают вот некоторые детали. Только вот на такие Она кажется вот, здесь. вот. вот. Петрушка. Ну тоже вот она в спектакле мыться как лоуни. Там почти как Том и Джерри у нас спектакль вот есть такой. Мы добавили в ней два патрона, которые для пальцев идут с тем же капитом. Вот. Но работает еще и нож. Вот он такой очень подвижный мишка он боится мышонка, приносит кота, чтобы кот съел мышонка, а мышонок подружился и с котом, и в конце еще и э, разубедил, что не надо бояться мышей. И они играют вместе. Вот, вот такие вот виды кукол есть. Если еще могут добавить, если есть вопросы, я могу рассказать, как их изготовить. Но это процесс достаточно Нет, Уже все. Э, большое вам спасибо, да. потому что нам надо в дорогу. А так, было вам интересно, здесь? Да! Мы увидели, живьем увидели кукол, которых всегда видим на сцене. Так что большое вам спасибо. Пожалуйста, вы <пандалит>